Самая загадочная деревня в Англии – Плакли. Местные жители утверждают, что здесь обитает огромное количество призраков. Кроме того, деревня обросла таким количеством легенд, что в них трудно поверить. Вот представьте, вы живете в небольшой деревне. За окном глубокая и тихая ночь. Нет звука машин, собаки не лают, очень тихо, как в гробу. И тут вы слышите свист где-то вдалеке. Свист странный, уж больно веселый и неестественный. Какой-нибудь гуляка поздно возвращается домой, подумаете вы. Но все не так просто. Это не человеческий свист, не для живых людей он. По улице идет свистун. Он появляется в вашей деревне каждую субботу в 2 часа ночи. Свист в эту ночь слышат все жители, но никто не спешит выходить на улицу или смотреть в окна на таинственного свистуна, ведь на него нельзя смотреть. Если вы увидите свистуна, то он увидит вас. Те, кто смотрел на свистуна, пропадали без вести. Дом оставался без хозяев, все вещи на месте, драгоценности тоже, но людей там теперь нет. Свистун их забрал с собой.